Всем привет! Сегодня мы снова на Кеннерете, но только уже своей семьей, без друзей, без родственников. Просто решили провести такие вот выходные. Ну что, давайте глянем, что мы здесь сделали, ведь у нас есть обновочка. Все, погнали! Что смотришь? Поставь лайк и подпишись. Наша маленькая машинка столько вместила, потому что есть впихун один. Молодец, Никит. Так можно и не менять машину, в принципе. И так все влазит, все нормально. Дети, вы там живы? А вы уже чипсики едите? Ну классно. Это талант впихивать, понимаешь, невпихуемое. Сегодня мы едем на озеро Кеннерет. И тут начинается первый культурный шок. Потому что, внимание, израильтяне люди странные. Весь нормальный мир летом едет к морю, израильтяне нет, они едут к озеру. Второй момент. Весь нормальный мир едет отдыхать на юг, к пальмам, к жаре, а израильтяне снова говорят «скучно» и едут на север, где зелень, холмы и ощущение, что кондиционер включили сами горы. А теперь немного фактов, чтобы вы понимали, что это не просто лужа с хорошим пиаром. Кеннерет – это единственное пресноводное озеро Израиля и один из главных источников питьевой воды в стране. Оно ниже уровня моря примерно на 210 метров. Да, вы буквально отдыхаете ниже нуля, но при этом в плюс 35. Озеро известно еще с библейских времен. Тут ходил Иисус, ловили рыбу апостолы, а сейчас ловят Wi-Fi, мангал и свободный шезлонг. И вот парадокс. Море в Израиле есть, и не одно. Но каждые выходные тысячи людей загружают машины палатками, детьми, арбузами и едут к озеру. Жарить шашлыки, спать в палатках и спорить, кто громче включает музыку. Все, как мы любим. Так что, если вы хотите понять Израиль, начинайте не с Тель-Авива, а начните с Кеннерета. Там сразу становится ясно. Логика тут своя. Вон, видите, они в мешках? Бананы прикрывают. Мы приехали на пляж Сусита. И все было классно, пока мы не заехали. И вообще, почему-то у меня никаких вопросов не возникло, когда мне навигатор начал показывать пробку на парковке этого пляжа. Мы заезжаем, и там яблоку негде упасть. Там не то, что палатку негде поставить, там вообще, я не знаю, там все друг на друге лежат. В общем, мы поехали на тот же пляж, где мы были в последний раз. Проблема этого пляжа лишь в том, что парковка очень далеко от места кемпинга, и нужно будет все это таскать Никите одному очень долго и очень много, и это трудозатратно. Ну, надеемся, что хотя бы здесь будут места, потому что если и здесь мест не будет, то это, конечно, большая беда. Не Инстаграм, зато честно, когда твой выходной пахнет дымом с видом на озеро. Ну вот мы и нашли место на том же пляже, где мы и были до этого, потому что здесь более верняковый, конечно, верняковый вариант. Теперь нужно разложить палатку, и Никите всего лишь нужно принести все наши вещи. Ну, они уже, ребята, опытные, палатку поставят. Чак у нас, значит, привязан. А вот здесь мы планируем повесить гамак. Не знаю, получится или нет. А теперь новинка сезона – гамак. Никита вчера купил гамак. Сейчас они будут его с Алисой как-то вешать между вот этими двумя деревьями. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Можно еще даже повыше. Нет. Да, повыше. Никит, закинь кору. Аккуратно сбоку. Ты не закрывай, не пугай ее. Никит, как дела? Что-то ты подустал немного, утомился, да? Что ты делал? Все, что ты здесь сейчас видишь, это все сделал я. Какой ты у меня молодец. Вот когда молодец, тогда молодец. Повезло мне. Вообще. Ты снимаешь видео? Да. Иди снимай. А когда кушать будем? Завтра. Ну ладно. Коре очень интересно разжигание огня.
Никиточка нам сейчас собирается обед, ужин готовить. Огонь был побольше. От того, что сгорает уголь. Уголь это черная вот эта вот штука. Обучение Алисы к костровому делу. Кор, сейчас на кору все. Корочка, Иди сюда ко мне. Садись на стульчик. Стульчик свой. Смотрите, мой стульчик. Да, садись. Это маленький стульчик. Вкусно, Каролина? Я. Прекрасно. Алиса готовила? Да. И папа готовил? Ну, молодцы. Слушайте, как вкусно. Никита, овощи какие-то хочешь? Алиса, что, овощи хочешь? Добро пожаловать на Кенерет, место, где отдых начинается без инструкций. Тут ставят палатки, где встал, там и курорт. Кто-то рыбачит с философским лицом, кто-то катается на лодке, как будто это Канны, парочки на сапах. Романтика, пока не упали. Дети идут купаться. И да, моют голову шампунем прямо в озере, потому что, ну а почему бы и нет? Нет никаких правил, никакого гламура, только озеро, люди и абсолютная уверенность, что все нормально. Чаки примостился. Кто это в висящей лодке каноэ лежит? Это я, и это дикий кайф. Смена караула. У нас теперь драка за этот гамак. Никитка встает, чтобы девчонок пустить. И малек тоже идет. Там мне мама хочет дать шоколадку, чтобы я подошла к сумке холодильника. Мне очень нравится здесь лежать, так вставать не хочется. Но шоколадку хочется. Вот эта табличка сообщает нам о том, что здесь живут койоты. Ну, собственно, мы в этом убедимся явно сегодня. Никиша скорой пошли купаться. Но мимо камней нельзя пройти. Это же надо камни бросать обязательно. Все, пошли купаться. Пойду за ними. Кто-то мне подсказывает, что Кора не пойдет купаться. Мы холодной водички боимся. Если не 30 градусов водичка, то холодная. Пойдем немножко сюда искупаем. Иди на ручках у папы. Тут, по-моему, Кора не в восторге от всей этой идеи потрясающей. В октябре покупаться. Мы заходим, она говорит, мам, мы тонем. Смотри на маму. Помаши маме. Мама, привет. Привет! Привет! А потом темнеет, и на противоположном берегу загораются огни Тверии, как напоминание, что цивилизация все еще где-то рядом. Здесь костры, маршмеллоу, гитара с 3 аккордами и один человек, который точно знает эту песню лучше всех. Дым, смех и разговоры ни о чем, которые внезапно становятся важными. Но расслабляться рано, потому что ночью Кенерет просыпается по-настоящему. Что-то шуршит,
Кто-то ползает, кто-то летает, и ты вдруг вспоминаешь, что ты не в отеле. Романтика? Да. Немного дико? Тоже да. Че, вы маршмеллоу жарите на костре? Картошечка уже запеклась. Корочка, вот держи аккуратненько. Аккуратно. Там, видишь, на конце острая, острая, острая. Острую не Сбоку кушай. сбоку кушай. Сбоку крути, да, вот так. Класс. Я сама себе жарю. Давай, еще пожарь. Ой, у Коры как тянется маршмеллоу. Ой, аккуратно. Классный день на Кенерете. Осталось только, чтобы койоты нас унесли, да? Пока куча нас положила, и такие всех понесли сразу 4 на спинах. Папа, они не поднимут тебя. Это надо просто много койотов. Сражение на мечах, только аккуратно Алисе там в глаз не запульни. Я сейчас иду в туалет, 10 вечера. Блин, иду с телефоном, с фонариком. И вообще мы думали сейчас, если честно, собирать вещи и уезжать домой. В общем, у нас палатка стоит возле кустов. И в кустах сейчас там кто-то бегает. И мы сначала думали, ну кошка какая-нибудь. А потом там начали выть и подтявкивать. А здесь везде стоят указатели, что здесь койоты живут. Где-то койоты, понимаете, как бы. А у нас были случаи, ну не у нас конкретно, вообще в Израиле были случаи койот, маленького ребенка вытаскивал из палатки, собак они загрызают. И, в общем, и мы думали реально уже идти домой, собираться. Но в темноте у нас ни фонариков, ничего. Собирать как бы вещи в темноте такой плохой вариант. В общем, мне очень тревожно возвращаться. Я сейчас уже почти дошла до туалета. И туалет находится в центральной части кемпинга. Здесь, видите, свет и все. Естественно, здесь никаких койотов нет, даже близко. Потому что здесь народ шумит, везде фонари. А у нас темень кромешная, эти кусты. Там, конечно, тенек, вроде как народу немного. Но что-то так стрёмно, при том, что мы уже там ночевали один раз. Но мы как бы были не у кустов, поэтому мы все это не слышали. Блин, вообще приключения. Главное, чтобы нас собаку не загрызли и ребенка не утащили. Потому что очень неприятно. Я вот, честно, даже вот посидела спиной к этим кустам, я была готова домой собираться. Так, ну раз уж я здесь, вот это вот туалет. Там же душевые, вот там же всякие умывальники. Ой, блин, что-то мне вообще не так неприятненько. Это очень тревожное чувство. Вот волков нам еще в жизни не хватало. Честно говоря, когда стало темно, я думала, все, уже никаких съемок в темное время суток не будет, потому что качество видео, оно плохое от темноты. Но тут такие события, что как не подснять. Я сейчас, конечно, попробую прям вот этот шум койотов снять. Скорее всего, будет изображение темное. Но, наверное, я постараюсь хотя бы, чтобы вот этот звук был, чтобы вы поняли, от чего нам так неприятно стало. Вот здесь у нас кусты. Вот здесь вот у нас гамак. И вот прям в этих кустах... Блин, сейчас не слышно. Сейчас, наверное, из-за того, что у меня фонарик горит, наверное, они там подпритихли. Это мы проснулись с Корочкой. Да, конечно. И Чачка проснулся тоже. И Алиса проснулась. Вы не спит.
Очень красиво, так тихо. Там человек уже вон рыбку ловит. Кора уже пытается залезть на камень, самоубийца, господи. Кор, не лезь, зайка, опасно. Тихо, спокойно. Вчера там все было в огонечках. Сейчас все, солнце проснулось. И лагерь оживает. Дети везде проснулись, взрослые везде спят. А дети уже вокруг палаток бегают. Корышка что-то уже бросает. Кора разбойник у нас. Разбойник в носках. Сейчас пойдем в туалет с Корой. Надо ей ботинки надеть. Пойдем почистим зубы, будем есть хлопья. Да, Корушка? И в туалет, да. Кора красивая, полосатая. Наша палатка. Сейчас мы в нее заглянем. Есть Алиса. Лежит. Нарисовала. Так, Чак уже у нас привязан с утра, погулим. Куда идем? Зубы чистить. Я всех догнала. Да, вот они, мои две полосатые. Алиса и Королеша почистили зубы. И теперь готовы идти кушать, завтракать. Место тут совсем не забавное. В предыдущем выпуске мы уже показывали это заброшенное кафе. А сейчас я хочу показать, что же там внутри. Петя, мама. Мама, Петя. Внутри, как Алиса говорит, совсем не забавно. Битые стекла. Очень большое, конечно, здесь помещение было. Довольно большое. Баллончики использованы для граффити. Вот такое меню было. Скорее всего, здесь были туалеты и кафе. И закрыли все, а так были бы туалеты здесь и поближе. Этот указатель говорит о том, что помимо койотов здесь еще и барсуки водятся. Поэтому ночью, может, еще и они шебуршали. Смотрите, у нас есть два вида хлопьев. Белые и черные. Можно идти не те? Да. А такие? Или Я и буду то, и это то? и это. Это и это. Вместе, да? Хорошо. Что идет? Поставь к себе. У тебя же... А ну что, ложку есть? Мать, тут опасно. Держите ложки. Мы вчера все равно много успели, правда? Вчера нам помешал один койот. Вот этот койот. Вчера самое классное. Что тебе вчера больше всего понравилось? Да, гаммагем прям классно. Папа молодец. Кор, у тебя шикарный вид. Все? Так, Никитка делает нам кофе. Вот наш завтрак. Моя дядя. Спасибо, что разделили этот суккот с нами и побывали с нами на Кенерете. Спасибо, что смотрите. Спасибо за ваши лайки. И надеюсь, что моих видео будет выходить больше. Подписывайтесь на мой канал и оставляйте лайки, пишите в комментариях, куда нам съездить еще. Пока-пока!
Всем пока-пока, до новых приключений.